Здравствуйте, дорогие зрители канала «Зеркало Галадриэль». Мне пришла такая в голову идея, так как у нас предстоит скоро Новый год, а потом и Новый год лошади. А давайте посмотрим, чисто игриво так, для каждого знака астрологического. Вот знак есть там у нас собака, год человек, который родился, например, в год собаки, свиньи, лошади. Что человека будет ждать в год лошади? Например, собака. Что ее будет ждать в год лошади? Посмотрим каждый знак, каждый гороскоп так быстренько вскользь. Я так люблю, потому что год лошади — это такой год у нас рабочий, работа для всех. Нужно подумать о себе. Заниматься можно политикой, спортом, участвовать во всяких собраниях, митингах. Как бы год такой дипломатичный, дипломатия будет торжествовать. Но так как это политический еще год, то там будут всякие волнения, отставки, скандалы. Ну, то есть это обратная сторона политики года лошади. Но в конечном итоге все, конечно, будет, все устроится, все будет хорошо. И этот год будет такой вот благоприятный для всяких представлений зрелищных, грандиозных. Я просто очень люблю этот год. Мне самой интересно, что будет в этот год, так как это будет мой год. Но я знаю, что это год лошади, это работа, такая прям, как там говорят, рабочая лошадь. Много придется потрудиться. Давайте посмотрим по каждому знаку, что будет нам ждать в год лошади. Итак, первый год — это год крысы. Вообще, крыса, получается, это противоположность лошади. То есть это год для крысы, он, конечно, тяжелый, тяжеловатый. Насколько я вот занималась, изучала эти вопросы. И крысе главное не брать долгов, потому что можно оказаться в долгах. Вот. И со всех точек надо как-то жизнь смотреть очень аккуратненько. Если вы крыса, старайтесь не рисковать, потому что конфликт идет между лошадью и крысой. Итак, год крысы. Одной карты быстренько глянем. Если человек родился в год крысы, ну, конечно же, в его жизнь придет справедливость к этому человеку. Если вы родились в год крысы, будете все, если и будет что-то происходить, то вы должны знать, что это все по справедливости. Все честно. Старайтесь посмотреть на все свежим взглядом. Держите во всем равновесие, баланс. Если вдруг что-то потеряли, не бойтесь, вы найдете и все приумножите в итоге. Обязательно изучайте все, что вы будете делать, все дела тщательно. Будьте с чистым сердцем. Если вдруг начнете что-то там юлить, кружить, как это делать нечестно, то закончится все, конечно, провалом. Должны быть, если вы играете, правила игры только честные. Все четко. План действий, никаких эмоций, все делаем четко. Относитесь к людям так, как хотели бы, чтобы они к вам относились. Вот. Ну, переживете этот год в честности. Так что... Так, теперь у нас следующий год быка. У быка будет все налаживаться. Он тоже рабочий, бык, если вы родились в год быка.
Его работа, ваша работа быка будет приносить вам только прибыль. И вам нужно обязательно в этом году воспользоваться вот всеми удачными случаями, которые будут вам выпадать. Ну, одной картой, что же у вас будет. Ну, я же говорю, у вас вот год быка, он такой вот весь наполненный, семейный. У вас будет все в семье прекрасно, вы будете любимый или любящий человек, вас будут окружать только близкие люди. Процветание вас ждет, детки, светлое какое-то вот будущее. Что вы будете... Вам ничего не будет угрожать, в принципе. Вы же родились в год быка, и наступает год лошади. Вот, будете у вас будет душевный покой, такой отдых вообще вот. Но работать, конечно, придется, но это все будет ради семьи, ради детей, ради близкого окружения. У вас будет там буквально безопасность окружать. Практически не будет обид, там каких-то переживаний. С вашим партнером будет все прекрасно, вы будете ладить, будете избегать всяких скандалов. Вообще, вот для любви у вас будет тоже самый прекрасный период. Вот. Возможно, у вас даже будет свадьба. Так, это был год быка. А давайте посмотрим год. Кто у нас там следующий? Тигр. О, тигр. Тигр. Тигру придется что-то предпринимать. Нужно, чтобы он был все время занят. Работал, бегал. Он, конечно, не будет в опасности, но он будет все время занят. Вот он будет делать, что-то вот все добывать. Опять же, год лошади, надо добыть, надо успеть. Тигр. Суета. Беготня. Взрыв, бошку будет сносить. Ой, голову. Бошку. Сказала же. Голову будет сносить от суеты. Не теряйте бдительность, потому что все вот будет вокруг сверкать, и это рушиться, восстанавливаться. Вам придется все, вот вы не будете успевать смотреть, как все меняется перед вашими глазами. И если, например, что-то мешало, оно уходит, приходит новое. Если были какие-то привычные границы, они разрушатся, там будут другие границы уже выстроены у вас. То есть это будет такое расширение границ и даже в зарплате. То есть, например, вы будете не жить от ЗП до ЗП, от зарплаты до зарплаты, а вдруг у вас увеличится вот этот заработок. И вам понравится. Вы найдете, возможно, какой-то способ заработать побольше. Вот такой год передвижений, года тигра. Так, следующий год у нас год кота, котик. А что же будет у кота? Котик будет... Ну, кот любит поспать, поотдыхать, покушать. И я вам скажу, что у кота будет спокойный год, такой лояльный, такой умеренный. Ничего не будет его тревожить. Он будет спокойненько себе работать, без всяких перипетий. Будет ждать прибыль, будет постепенно развиваться, взвешивать все, никуда не бежать, сломя голову. Будет достигать результат вот свой, он там будет работать, но будет там как-то вот наберется терпения, где-то подождет. Такой, в общем, год роста. Он будет спокойный. Просто трудитесь, получайте радость от жизни, наслаждение. Вот такой будет год кота. Вообще так люблю эти гороскопы. Не знаю почему. Теперь дракон. Огнедышащий дракон. Дракон — это такой,
такой сильный, на самом деле, человек, который родился в год дракона. Причем бывает как и опасный, так и не опасный. Вам нужно воспользоваться случаем. У вас будет шанс в год лошади продвинуться. Вот что. Абсолютно точно. Вы будете начинания делать новые. Котики будут что-то, какая-то шаг в неизвестность делать. Вот как-то раз и как юноша такой с задором пошел вперед, сделал шаг, как будто в омут с головой, но ничего не повредил. Вот, это как в душе, как ребенок будете. Будете смешным, злым, там, радостным в этот год. Будете жить сегодняшним днем. Дракон. Будете максимально открыты вот к миру. Будете взрослеть, набираться опыта. Вам нужно немножко, если вы слишком серьезный, например, человек по жизни, вам нужно немного стать ребенком, отпустить контроль, перестать контролировать все в своей жизни. Чувство контроля, оно, кстати, убирает вот это вот детское восприятие жизни. Вот. Будьте как ребенок. Все к вам придет. Прекрасный год дракона. Для дракона. Для дракона год лошади. А следующий у нас год будет змеи. Змейка. Питон. Гадюка. Кто вы выбираете? Итак, змея у нас будет в любовных неприятностях немножко. Этот год будет для змеи очень бурный. Будет требоваться для нее мудрость. Вся ее мудрость будет для нее служить, чтобы преодолеть эти любовные перипетии. Год лошади для года змеи в любви. Просто какой-то вот взрывной. И у вас 6 пентаклей. Получается, что вы будете дарить людям любовь, ресурс. Будете смотреть, кому сколько, отвесить. Потому что вы такой достаточно щедрый, отзывчивый человек. И есть желание помогать. Видимо, поэтому в любовных перипетиях будет такая взрывная жизнь у вас. Потому что как раз-таки там люди любят, когда отдают. Потом даете радость людям, тепло. Это же не обязательно деньги, это может быть и свое тепло, свое время. Награждаете людей своим теплом, временем. Люди растут из-за этого, чувствуют свою энергию. Вот. Возможно, у вас будет какое-то еще и серьезное, хорошее дело в этом году у змеи. Но змеи, они вообще такие очень остроумные люди. Но все равно вам придется помогать другим людям, что-то давать, делать что-то. И также ваши близкие рассчитывают на вашу поддержку. Ну и вы будете рассчитывать на их поддержку в этот год. Вообще для вас прекрасно, мне кажется, год такой эмоциональный, особенно в любви. Так, следующий год. Блин, это же год лошади. Просто я лошадь, и я поэтому скажу вам честно, что считается, что год лошади для самой лошади, он не совсем такой уж и радужный. Хотя мне кажется, что это не так. Он всегда для нее радужный. Но как считается, что в год лошади лошадь будет там получать, работать в 10 раз больше, чем обычно. Получать задания, какие-то кармы проходить. Особенно если это огненная лошадь, у нее там вообще какие-то прям жесть. То есть все экстремально сильно. Что же ждет год лошади? Одной картой. Ее ждет рыцарь кубков.
Это любимый человек. Эмоции. Приносить будете радость. Быть сами будете рыцарем кубков. У вас будете как хороший друг. Будете дарить хорошее настроение там людям. Радость и улыбку. Ну, лошади, они вообще все такие добрые достаточно люди. Справедливые, честные. Будете работать, и у вас на работе будет такая атмосфера любви и благоприятности, такая великолепная атмосфера. Будете планировать четко свою работу, с любовью относиться к окружению, к новым идеям. Какие-то будут перемены, новости. На старом месте сидеть не захочется, побежите вперед, поменять работу, другую найти. Будете радоваться. Ну, вообще будете вызывать у людей улыбку окружающих. И романтическое настроение будете везде создавать, где бы вы ни находились. Будете наслаждаться там обычными радостями жизни, ходить в театр, там музыку, музыкальные концерты. Будете, как знаете, такой раскрываться как профессионал в какой-то деятельности. Например, вдруг вы тоже будете таролог, и вдруг вы раскроетесь как там какой-то таролог профессиональный, не просто таролог. Я так надеюсь. Вот потом будете как профессионал в своих делах. Вот. И чаша у вас будет полная, потому что вы будете много работать. Вы и так рыцарь на лошади. Под ногами у вас будет верный друг, ваша лошадь. Вот это что ждет людей года лошади. А следующий у нас коза. Коза, год козы. Что же это у нас будет год козы? Вообще для козы это хороший год. Он будет ее развлекать и давать прибыль. Для нее все будет прекрасно, в отличие от там немножко противоположных годов для лошади. У козы будет все великолепно. Давайте одной картой посмотрим. Что ж такое император? Стабильность. У козы будет стабильность, упертость, достижение, такое все, опыт, власть. Все будет у козы. Желание везде наводить порядок. Вот. Власть, ну, хотите, будете, опять же, с властью все связано, будете хотеть там стремиться к власти. Будете говорить всем: так, делаем, ну, командир, делаем так и так, свои правила игры. У вас будет четкие границы со всеми людьми, стены ограниченные. И вы будете такой руководитель в этом году. Такой прям. Не будет, у вас все планы будут продуманы, все действия, все поступки, дисциплина, хозяин. Вы хозяин будете в этом году. Коза. И так-то. Так, следующий год обезьяна. Обезьяна у нас олицетворяет такого хитрого человека. И что же ждет год обезьяны? Ой, года обезьяну. Человека года обезьяны в год лошади. Уже я что-то это заговариваюсь. Итак, обезьяна. Обезьяна в этом году, она не любит играть в всякие представления, на самом деле. Она не любит вот участвовать во всяких этих таких вот играх политических, ну, как обычно. Но в этом году она найдет для себя очень выгодную работу. Для обезьяны год несет работу хорошую. Жезлы. Да, нам придется потрудиться, причем так прям посоревноваться с другими людьми, и найдете выгодную работу. Вам будет жизнь бросать как будто бы вызов. Помериться, знаете, как вот силой с кем-то. Вот. Но вы будете стараться одерживать победу.
И это будет так, потому что победа будет за вами. Вы будете работать, возможно, даже 24/7. Настолько вам будет нравиться эта работа, которая у вас будет. И вы ничего не потеряете, вы только заработаете, победите. И во всем будет как будто, знаете, такая вот борьба идти. Такая, может быть, даже невидимая борьба. Но достаточно такой, не то, что прям совсем легкий год, достаточно такой трудоемкий год для вас. Потрудитесь, заработаете и будете отдыхать. Обезьяна. Но обезьяна, она еще ловкая. Она будет участвовать во всяких конкурсах и также побеждать. Это не обязательно физическая борьба, имеется в виду интеллектуальная. А обезьяны, у них все прекрасно с интеллектом. Вот. Она еще так вот достаточно уважительно относится к своим соперникам. Вот. Вам будет немножко не до личной жизни, вам будет хотеться посоревноваться скорее в трудах, в действиях, в каких-то таких вот, таких социальных делах, в социуме будете соревноваться. Вот такой год ждет обезьян. А следующий год, посмотрим по порядку, кто это. Год петуха. Следующий год петуха. Петушок. У петуха в год лошади должно быть все прекрасно. Всякие неприятности будут только развлекать его. И как они его будут развлекать, пока это не коснется его лично. То есть неприятности где-то он видит, его развлекает. Как только касается лично, это его очень ему не нравится. И петух начинает просто кричать и клеваться. Вот такой год. Будете наблюдать. Главное, чтобы вас не касалось все лично. Так вот. В общем. Итак, год для петуха будет мир. У вас будет, так, кстати, здесь изображена птичка. У вас будет достаточно мирный год. У вас будут поездки, гармоничные отношения, встречи. У вас будет, знаете, как и гармония, и счастье. Возможно, даже свадьба с любимым человеком. Будет как победа над злом восторжествует. Возможно, даже вы выиграете в лотерею. Петушок. Но поездки и путешествия в другие страны вам гарантированы. Вы будете как находиться всегда на своем месте, заниматься, добиваться успеха там во всем, заниматься своим делом, любимым. Будете, знаете, как повседневно получать радость вот от просто выполненной работы, от каких-то прекрасных отношений. Вы будете в мире с сослуживцами, там, с любимым человеком, с коллегами. Возможно, у вас будет там и маленькая работа, например, вы работаете на небольшой должности, но она будет вам приносить какое-то вот счастье. Будете чувствовать свою важность в этой работе. Вы будете очищать мир от мусора, как свой, так и в миру, так и окружающих людей. У вас будут в личной жизни у вас будет все великолепно. Если у вас нет близкого человека, вы его обязательно встретите в этом году. У вас будет близкий человек по душе, по сердцу. Как будто родного человека встретили, настоящего спутника, который будет с вами делить радость и горе. Я вам этого и
Желаю. Так, следующий год у нас год собаки. Собака — это верность, друг. Это я что помню? Вспоминаю, собака, верность и друг. И у нас собака еще в этот год, в год лошади, будет испытывать немножко раздражение. Она бы хотела тоже участвовать в каком-то эпицентре событий, но она будет немножко не верить в свой успех в этом году, в год лошади. Потому что лошадь будет скакать на первом месте, но собака — это верный друг лошади. Мы как вспомним. Они друзья. Они вообще очень подходят друг другу, на самом деле. Собака. Рыцарь жезлов. Собака будет на коне. Вы будете стремительно что-то ворвется в вашу жизнь в этом году очень стремительно. И вы будете даже еле успевать что-то увидеть, проконтролировать. Будете творить и побеждать. И будете, если у вас нет врагов, вы их найдете, чтобы с ними подраться, посоревноваться. У вас, если что-то нужно будет ждать, вы не сможете ждать, вы будете просто нестись вперед. Возможно, из-за этого, то, что вы будете так нестись вперед, немножко будете совершать ошибки, чего бы не надо было делать, но такой человек будет... Не сможете усидеть и удержаться в штанах, усидеть на месте. Вас будет нести поворот жизненных событий, каких-то перипетий, отношений. Если вдруг, главное, чтобы вот это все повышенное такое, то, что у вас будет, не приводило вас к каким-то большим проблемам, потому что из-за того, что вы будете такой горячий, скачущий, принимающий решения, возможно, какая-то маленькая там неприятность будет вам казаться огромной, которую надо решить. Вот вам нужно немножко будет попридержать коней, но вы не сможете, это просто физиологически вас будет тащить. Вы будете хотеть получить, вот, например, не сегодня, вам что-то говорят, завтра получишь, а вы говорите, нет, я хочу сейчас. Давай, сейчас и здесь. И вот такие вот ошибки будут совершаться на скорости, на нетерпении. У вас будет все гореть. Вот. Будете как-то, знаете, бороться, заряжаться энергией, двигаться. У вас энергии будет много в этом году, это однозначно. Поэтому она не даст вам просто вот сидеть и что-то ждать. Вот. У вас будет даже, вот знаете, настолько энергии, что страсть. Вот там, если это любовь, то тоже будете страстно. У вас будет, знаете, какие-то тащить в романтические всякие путешествия. Но если у вас будет союз в этом году, он будет такой страстный и основанный на чувствах. Но это будет крепкий союз. Если вы встретите своего человека, а вы его встретите, у вас будет крепкий союз. Вот. Такие дела. Ну и последний, заключающий знак у нас свинья. Год свиньи. Человек, рожденный в год свиньи. Что же его будет ждать в год лошади? Человек свиньи. Свинья в год лошади. Свинья будет себя организовывать, развлекать. Единственная неприятность это в области чувств. Вот все, что связано с отношениями, будет как-то вот по-свински немножко в год лошади. Ну, это же не навсегда. Возможно, и в этом году так было. Как бы предвещает, что это немножко так не закончится, но в этом году, похоже, тоже так было. И что же ждет нашу свинку в год лошади? А вы будете отправляться к новым берегам. Вам настолько все уже тут приелось, что вы соберете свои вещи и, возможно, даже просто переедете. Вы будете хотеть перемен.
такая вот... Этот год будет вообще, может быть, для вас год переездов. Вы будете, может быть, грустить о том, что вам приходится что-то покидать, но радоваться тому, что вас ждет впереди. Какие-то вот новые страны, новые чувства, новый причал. То есть вы от одного берега отчалили и причалили к другому. Возможно, это будет и не физически, а, например, вот просто начните новую жизнь. В год лошади начните новую жизнь. Бросите там старые привычки. Может быть, вы там любили ногти грызть, курить, пить. И вы это все бросите. И сделайте для себя новые правила. Там контрастный душ. Что у нас там? Спорт, фитнес. Вот, будете совершенно другим, уже по-другому себя чувствовать, даже изнутри. Будете переходить, возможно, даже если это работа, у вас будет переход из одного места на другое. Но вам все это будет приносить радость. Вообще вас будут радовать, что вы... Потому что вы не будете хотеть остаться там, где были. Вам хочется как-то побудоражить свои чувства, нервы, перейти. Возможно, у вас будет какой-то, знаете, такой опытный наставник, который вам будет показывать, куда вам надо идти, что сделать. Может быть, будет человек, который вам подскажет. Вот. И познакомит вас с чем-то новым, что-то вам посоветует. Вот. И изменения у вас будут проходить не только там внешние, но и внутренние перемены будете. Возможно, вы станете совершенно другим человеком. Но что-то там для вас произойдет, вот, что вы скажете: так, все, стоп, этого хватит. Хватит меня использовать. Хватит пользоваться моими ресурсами. Собираемся и прекращаем. Вдруг вы выберете какой-то правильный путь и отправитесь в него. Главное — организовать себя. То есть свинья в год лошади займется организацией себя. Организуйте и примите правильное решение. Но только с чувствами вот немножко там в области чувств будут перипетии, которые вы тоже порешаете. Вот такой астрологический прогноз был. Краткий для всех годов. Спасибо вам. Если вам понравилось, напишите, я еще что-нибудь вам такое сделаю. Организую. Ставьте лайки. Спасибо за просмотр. Всего вам доброго, хорошего. До свидания.